Всем привет! Я Айгуль из Экибастуза. Хотела оставить отзыв про продукцию Бронхоэпифит из бальзама Короткова. Сама я тоже являюсь партнером в этой компании бальзама Короткова. Недавно мы, можно сказать, всей семьей кашляли. Я кашляла сильно. Ночью я просыпалась от кашля и, принимая вот этот Бронхоэпифит, я за 3 дня, можно сказать, остался остаточный какой-то вообще слегка кашель, который, раз в день был. Постепенно я от него тоже избавилась. Потом внуки тоже, 5 месяцев внуку дали Бронхоэпифит. Внук перестал кашлять. Внучки тоже дали. Особенно мне понравилось то, что они, с настроением пили его, потому что препарат на меду и очень эффективный.